Наконец у нас дошли руки до этого видео. И мы его наконец-то сделали. Это ездили мы в замок Храповицкого, заезжали на конюшню, в церковь их и в их замок. Вот сейчас будет 3 старых новых видео. Приехали мы на конюшне Храповицкого. В тот раз зимой мы здесь не были, поэтому будем смотреть сейчас, что здесь и как. Да по-любому здесь половину восстановлено. Если даже это и делали, мне кажется, это... Он напоминает этот, современный, из чего особняки построены. Не, ну может это, конечно, и тот кирпич, я не уверен. Он, видишь, то красный, то желтый какой-то. Да может здесь какая картина висела. Она может была так построена с красным кирпичом, а потом обделана желтым кирпичом. Не, ну здесь так интересно. Вот считай... Слушай, а в саму развалину попасть нельзя, да? Сейчас смотрю, все заперто, да? Ее перекрыли как только можно. Надо где-то поискать лазеечку. Да там решетки везде. Там стену сделали. Оно из камней сделано, из старых, или это штукатурка? Это штукатурка, да? Да, штукатурка. Ну камни-то, видишь, нет, я имею в виду под штукатуркой-то старые. Вот они там. Объект круглосуточно находится под охраной. Киска, киска. Я же говорил, я себе в любом месте найду киску, кошарика, погладить. Держите мой котик, я хочу погладить. Кошарик. Ну что, пошли дальше? Нельзя, и она... Да, с такими решетками туда не ворваться. Может, где с той стороны можно? Низкие потолки? Ну, сейчас посмотрим. Ты имеешь в виду вот эти окна, второй этаж? Да, у них потолок видно. Все, вижу теперь, где видеокамера стоит. Видеокамера вон на столбе. А я уж собрался через эту решетку перемахнуть. Думаю, камер не видно. Да я вижу. Ну чё, кошка так с нами, да? Ну как обычно. Кошарик. Кс-кс-кс.
Это, я так понимаю, кирпич из замка, да? Современный. Значит, это современный кирпич-то. Вот он. Конечно, вот они им и делали. А чё не из замка-то? Смотри, такой же. Один в один, о. Ну он посветлее, потому что он поновее. А поставь его туда, и будет то же самое. Да, зачетное здание. В конюшню попасть не получилось. Там он на столбе камера стоит. Все заварено, подварено. Видимо, здание все-таки действительно в аварийном состоянии, в хорошем, раз так все заделали. Хотя кто его знает. Ладно, идем дальше. Чего? Не, ну они с той стороны его по-любому обложили. Смотри, здесь какие эти. Как их? Здесь совершенно вон другой камень-то. Не, знаешь, тут что самое интересное? Это вон как Конышева говорит, почему вот здесь такой кирпич, почему там вот такой, почему такой, и никто объяснить не может. А в чем тут красота, если тут камень разных этих мастей? Вон, его видно прям, что он разный. Здесь вон уже, например, красный кирпич полностью. Значит, здесь было, получается, разруха. Вот это все разрушено. Ну иди, я не знаю, что ты там застыл. Потому что, смотри, старая первая школа у нас вот из такого же в точности кирпича была сделана. Вот именно цвет даже такой же. Это уже, наверное, реставрировали, может, когда. Хотя не, вон кладка старая, смотри, есть. Окно-то. О, даже такое маленькое отверстие и то арматуриной заварили. Чтоб не пролезть. Так, и вышли мы опять на эту постройку. Че, опять резкости нет, что ли? И вот так тут все облеплено видеокамерами. Дальше пошли на развалины, что сзади меня. Сейчас полазим, посмотрим, чего там интересно. Вот написано года построек, если видно, конечно, сзади меня. Ну, поставите на паузу, кому будет интересно, посмотрите, что там было написано. Ну, вот эти развалины. А с той стороны, интересно, реальнее к ним попасть. Просто у меня складывается такое впечатление, что здесь люди живут. Вон веревка, белье вешать. Тачка стоит. Здесь люди живут. Вылезла? Киска, ты снова с нами? О. Ну да. Жилой дом, получается, пристроенный. И правда, окна под землей. Ха, заложенные, да? Вот я бы и не заметил, если бы ты сейчас не показал. Не, смотри, вот тебе, пожалуйста, вход официальный, люди тут живут. Куда у нас Серега-то делся? Эти развалины. Смотреть тут оказалось нечего.
Ну, раз нечего, пойдем теперь к церкви, наверное. Так не, может сначала, может все-таки машину у церкви поставить? Лягушку она нашла, вон. Все, она ее перекусила, наверное. Киска, ну что ты лягушку жрешь, да? Ты у нас французская киска, жрешь лягушек, да? Киска. Кс-кс-кс-кс. Ну все. Вообще давно. А? Включил? Но я не вижу тебя, мне фонарь в лицо светит. Да. Ну вот так и говори. Наконец у нас дошли видео. Ой, дошли видео, блять, прямой, а не сонный.